Что скрипит в BMW? Давайте послушаем и попробуем определить. А сколько сервисов объездил? 4. И наверх еще. То есть, если качать просто вниз, то звука не будет. А чуть наверх поддергиваешь, и сразу он проявляется. Сюда поближе делай, чтобы звук был так. Прям хрюк такой четкий. Ага. Ну что? Прошло. Прошло? Ага. Серьезно? Ага. Вообще, да? Да. И сколько ты боролся с этой проблемой? Ну, год 3, наверное. А сколько сервисов объездил? 4. Вообще жара, да? Ну, казалось бы, да? Такая, ну, в принципе, мелочь. 4 сервиса.